Комплексна схема розташування тимчасових будівель та споруд «Сєвєродонецька», складена Харківським інститутом «Укрміськбудпроєкт», ґрунтувалася в основному на інформації, яку надали транспортний відділ і відділ торгівлі міськради після детального вивчення потреб сєвєродончан. Самі ж городяни за півроку обговорення проєкту пропозицій Не надали Транспортний відділ предложив розмістити об'єкти торгівлі на всіх остановках громадського транспорту. Для цього вони представили список. перечень всех остановок общественного транспорта, которые утверждены в ГАИ для всех маршрутов общественного транспорта, автобусы, троллейбусы и так далее. Вот. Отдел торговли дал свои заключения на отдельно стоящие торговые точки, которые вне остановок находятся, это внутри кварталов и так далее, вот, которые предоставляют услуги которые невозможно получить в другом месте. Это, например, ремонт обуви, ремонт ключей, там, зонтов ну и так далее. Например, торговля на разлив газ напитками. Такие объекты все были включены в В цю схему і союз печаті преса теж була включена в ету схему. Усього на схемі передбачено близько сотні таких тимчасових будівель. Наразі проводиться порівняльний аналіз відповідності наявних споруд, до вказаних у затвердженому документі. Зразу скажу всі ті кіоски, які є віддільно стоящиє, но предоставляють услуги по продажі, наприклад. стандартным ассортиментом товаров, такой, который можно купить в ближайшем это магазине, пиво, сигареты, там, это все остальное, эти не попали в эту схему, однозначно. Будем предлагать всем переставить эти киоски на те места, которые в схему включены, но там нет киосков. Поэтому у нас очень много предложено места, особенно на остановках общественного транспорта, которые на сегодня Пусты. Там бы надо для города сделать остановку и как льгота за оборудование как говорится, остановки, это город сам разрешает там поставить эту, эту торговую точку. Одним из основных требований и к тем, что стоят, и те, что будут стоять, это вопросы как говорится, наружной рекламы. Однозначно Буде та категорическає требування у браць остановок коліта, місця общественного користування, всю рекламу алкогольних напідками. Порядкування і благоустрій території навколо торговельної точки також є невід'ємною умовою розміщення такої будови. Згідно законодавства, кожен власник тимчасової споруди має оформити на неї паспорт прив'язки, який видається у відділі містобудування і архітектури безкоштовно. При відсутності даного документа на сьогодні. Размещение павильона или киоска считается незаконным. Вот. И закон предусматривает, что если будет выявлено отступление от этого паспорта привязки, то этот паспорт привязки подлежит аннулированию решениями исполкома. Ну и строение подлежит сносу. На сегодняшний день все договора аренды земли под подобными объектами, если встает вопрос о продлении срока аренды этого участка, они продляются до конца октября этого года. И нам дан срок до этого, этого момента провести подобный анализ. То мы в течение вот июля месяца встретимся со всеми это самое, владельцами киосков, проведем с ними беседу разъясним им все, ну и предложим им до, до конца октября привести все в порядок.